Ну что, ребят, всем привет, это Roblox, мы продолжаем, с нами, как всегда, Лёха и Сан Саныч, Кот Бегемот, здорово, блядь. Всем привет. Хай. Обычное приветствие. Отлично. Все, можно начинать. Хорошее приветствие, залог успеха. Поэтому погнали. Ну что, кто маньяком будет? Ну, не знаю, скорее всего, не мы. Да, я не маньяк. Богдан тоже не маньяк, и Лёха не маньяк. Охуенно. Пошли. Что, пойдём, значит, куда-нибудь? Музыка ещё. Включить от третьего или от первого лучше, я не знаю. Да как хочешь, не, лучше от первого, мне кажется. Блин, тут хотя бы фонарик нормальный, блядь. Да, тут фонарик не забагованный, это не то, что тебе, блядь, слендер. Ну тут бегать нельзя. Ну да. Ну что, час ночи. Пошли. Нам тупо надо выживать, да? Тупо выживать. Да, да. Охрененно, нигде не спрятаться. И маньяк тебя видит, даже когда фонарик выключен. Не, он не так хорошо видит. У него все красное, и если ты с фонариком, он намного лучше видит. А почему одна и та же карта? Снова. Ну, как бы, блядь, она там пару раз эта и пару раз другая. Поэтому в следующий раз, по идее, должна быть уже другая карта. Ну, в следующий... Через одну, как-то так. Через 10, да, там, через 20. Что такое? Что такое? Мы тут все кучкуемся, как долбоебы. Давайте уходить откуда куда-то. Да, давай. Блядь! Я Богдан ушел, я за ним. Ну, джойстик тут хоть немножко более-менее. Опа, киля! Лёха, текай, блядь, змеиста нахуй. Да я вижу, он Саня прыгает кого-то. Ты видишь? Куда ты пошел? Блядь, за мной бежит, пацаны! Богдан! Я побежал. Ой. Он остановился. Саня, тебе пизда, да? Нет, мы живы. Я не знаю, он прыгнул на меня, я, короче, убежал, блядь. Насильник ебаный. Саня, Саня, пошли, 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 он сзади, Саня, он сзади, и побежали, блядь. Бочок пути конкретно побежали. Отвечаю. Тут пацики бегают. Я не хочу быть позрением. Блять! Главное в куче быть. Если мы будем в куче, то кто-то сможет сбежать. Видите, вот как я, например. Я сливнул, вас всех бросил, предал и ливнул, чтобы выжить. Меня не бросил, я за тобой иду. Я тоже съебался, чувак. А, окей, тебя не бросил. Саня, Саня, ты где? Я съебался. Охуенно, ты где? Я в сторону побежал просто. Он включил спринт, осторожно, Лёха. Блять, там маньяк, я его вижу. Нахуй. Спринт, он меня не сольёт. Вон, осторожно. Он дурак. Да, конечно. Саня, ты где? О, да, Саня, здорово. Он там, пойдем в другую сторону. Ага. Блять! Вы где? Остановитесь! Остановитесь! Слышь ты, блядь, Янукович, сука. Остановитесь, я вижу вас! Я легитимный президент, блядь, остановитесь! Прям как Янукович взял и сбежал, блядь, от нас. Понял, блядь? Хорошо, что не Ростов. Тут, наверное, дорога длинная, блядь, будет до Ростова. А если Янукович именно таким путем сбежал? Слушай... Как сказал, чистки теории. Чего, блин? Так, ладно. Чё мы делаем? Давайте помолимся у факелов. Вот, подожди, я на тебя за... О, вот. Да блин. Смотрите, друзья, это кирпичные стены. Встань. Они расчленили стену Соболева. Они расчленили её. Лёха, стань возле факела, постой. Блин, да постой ты на месте, подожди. Давай, прыгай. Сейчас. А он по столу... Вы дебилы, что вы делаете? Что это было, блядь? Встаньте, я зафиксирую для этой превьюшки. Встаньте у факела. Давай. Короче, у нас игра, маньяк за нами охотится, а мы делаем превьюхи, нормально. Ну, встаньте к стенке, ну, ладно. Я попробую. Лицом к стене, руки за голову. Все, я зафиксировал, погнали.
Я могу тоже встать вам попозировать там. Бежим. Он бежит. Давайте тут постоим. Его тут нету, постоим. Полейте так обе стороны, он же может... Восстановим стену Соболева. Вот тут уже встать в уголки, мы будем сразу все видеть. Я тебя закрою. Не бойся, я тут наверх хочу. В общем, ребята, давайте порассуждаем, в чем смысл жизни? А в том, что мы победили. Чё? Вот в этом и смысл жизни. Если кто-то не знал, теперь вы знаете. Что за нах... Что это за респаун такой? Ребят, давайте. Лесенка тупо. Интермиссион. Ну что, я надеюсь, кто-то из нас сейчас маньяком будет. Я очень на это надеюсь. Я опять вас всех солью. Удачи, блять. Пошел в пизду, блять. Я теперь буду более бдителен. How you do? Пошел в пизду. Не пизди, папей, не сте, бля, шо ты лебишься тут, сука? Бля, ты рад. Я оригинал тоже встав. Нормально. Саня маньяк? Да. Сука, я это... Под деревом спрячусь. Лёша, ты где? Стой. В общем, надо куда-то ныкаться, Лёш. Вот. Саня, мы с тобой больше не общаемся, понял? Всё, побежали. Ты здесь будешь? Не надо, нахуй. Да, я сзади, блин, сзади. У баклана. Не надо быть сзади. Всё, я тут. Тихо. Видишь мой глаз? Я вижу. Эти долбоёбы нас светят, пошли отсюда. Ты же сам светишься. Мотылёк ты. О, сверчок. Мотылёк. Вот здесь. Так, один долбоёб слит. Блядь, Саня пошел на охоту. Может, на гору заберемся? Не надо. Это Санин конек, он туда будет первым делом идти за нами. Да он меня тут не зачекает. Нет, тут на базе три долбоёба. Саша, посмотри в чат, пожалуйста. Да, я вижу. Вот первые четыре... Лёша, а как мы его увидим без фонарика? Если мы его увидим... Лёша, выруби, пожалуйста, фонарик, блядь, Лёша. А толку-то нет, он всё равно нас видит. Блядь, этих дебилов заводить не могу, блядь. Смысла в этом нету. Короче, я ушёл от Лёши, Саня. Ну нафиг, я ушёл от него. Я тут дауном, блядь. Да, блин, ну и ладно, иди отсюда, достал. Одному лучше. Так, слушай, ну мне уже и даже интересно, где вы там заныкали. Не пали контору. Скажу так, я спрятался за своей бывшей. Блять, что? Беги, он там. Беги. Да вон он, беги давай. Я вообще от тебя уже ушел, ты дебил? Да блин, я хотел... Киса пришла. Кстати, вон она. Угу. Я неподвижен, понял, блядь. Короче, я буду ждать 3 часа ночи. Саня нас еще не нашел. Наступит... Будет 4 часа ночи, я выйду погулять. Ну нахер, так скучно. У тебя так глаза светятся в темноте. Главное, что я этого не вижу. Потому что Богдан киса. Кошара, блядь, кошара. Кошара ебаный, блядь. Коршун. Сидим, коробочки клеим. Коршун, тонкокишечник. Мы медитируем вообще, по сути. Саня такой, ага. Дирижабль, ага. Соседи, хуй, ага. Ае, уе. Можно касать. Мы в зоопарке, блядь, или где? Я. Всё, 4 часа, пошли гулять, короче, нахуй. Пошли гулять. На-на-на.
тачку, тачку починим. Сука, спалил. Смотри, я позирую. Да мы уже не ныкаемся, ты так заебал, что мы пошли гулять. Если что, я нас не палил, тачки могут быть в двух местах. Я иду по дорожке, нужно выкопать немного картошки. Ту-ту-ту. Белорус, блядь. Отдам я эту картошку Антошке. Антошка поумнеет немножко. Где картошка, блядь? Лёша, где картошка? Лёша, храни картошку. Что? Лёша, а где твой голос? 5 часов, Саня, ты где? Я не знаю. Слив. А прикинь, мы только вдвое выжившие. Да, вы только вдвоем выжившие, такие есть. О, блин. Я и костер видел. Где? Ты, я тебя потерял. Да куда ты пошел назад? Иди назад. Да куда ты идешь? Давай, я стою на месте, короче. Спринт, блядь, Саня, это не поможет. Короче, я иду за тобой, не хочу... Разбить. Тут скелет, ебать. А ты не верил, серьезно, да? Серьезно? Да, серьезно. Блин, если у меня такие кости, то это пипец. Почему? Мы гидроцефалы. Какие кости у смешариков? Вы не гидроцефалы, вы пидроцефалы. Выжившие вырыли и сдохли. Да. Твой труп дрыгается. Ну что? Саня, мы тебя наебали, ха! Пошёл в пизду. А прикинь, сейчас ты опять киллером будешь. Я хочу быть киллером, я вас всех... Киллером. Да блин, с Вендером мне не повезло как-то, я, короче, в палатке. На палатке, точнее. Ну, одновременно в палатке и на палатке, можно так сказать. Нормально, все нормально. Хуль ты меня толкаешь, слышишь? Проиграл, не бомби. Пошел в пизду, иди сюда. Попу мыл, Саня? Ты купаться, Леха топит. Саня, подожди нас, ты ушел куда-то в ебеня. Я работал фонариком, теперь ты работай. Вот, блядь, развернитесь. Обернитесь, я здесь. Вырубай. Да гаси, блядь. Гасись, блядь. Все, давайте угашимся по полной, как... Не знаю кто, блядь, как нарики полные, блядь. Ебаный, сука. Место потерял. Это, короче, Саня, иди работай этим дежурным в школе. По ночам будешь, что-то будет заходить, ты такой. Да вырубай фонарик, пидор. Обязательно. Кто фонарик включил? Богдан. Нет. Вы заебали, сука. Лёша. Лёша, а ты знал, что ты пидор? Он знал это. Но скрывал от нас. Сука, а я думал, ты нам друг, а ты скрывал от нас, что ты пидор. Это он придумал. Поздно. Кстати, ты меня съесть хотел. Поздно, ночь, можно спать. Слышишь, ты меня хотел съесть. Я тебе это не прощу. Саня, что там? Ты воду пьешь, Саня? Ты превратил меня в свинью, во-первых. А во-вторых, хотел съесть. Давайте, короче, в 3 часа ночи выходим и будем гулять. А вы где? Беги меня, мой верный спутник. Погнали. Пошли. Чтоб ты круги мотаешь. Саня, фонарик вруби, блядь. Вот, но... Слушай. Нихера тут скелетов. Это вы вдвоем. Это жертвы Дианы Шурыгиной, осторожно. Бедный Сергей. Это не жертвы Дианы Шурыгиной, это оскорбители тут лежат. Оскорбители. Блин, не все поймут.
Да блин, я хотел сказать. Ну ладно. Короче, блядь, Лёха, ты подпрыгнул, я залез на тебе на голову, и ты потом подпрыгнул, и я подлетел. 4 часа, где этот пидор? Физика. Хуй вы, блин. Не я могу. Так ему костра байки рассказывают. Ладно, давайте посидим у костра, порассказываем какие-то истории. Кто там горит? Тут чувак в женских очках. Это реклама парка. Ой, блядь! Еще 10 лет назад этот парк, блядь, все равно я не умею так, как он. Не, еще 10 лет назад этот парк был ёбнутым. Сейчас он такой же. 10 лет назад этот парк... Айза, поставь буйного Славика, я тебя умоляю, пожалуйста. Что такое? Что ты хочешь от меня, буйного Славика? Буйного Славика в Айзе в 5-й серии поставил. Ну, я не решаю это. Да, решают подписчики, блядь. Надо накручивать лайки. Саня. В общем, Саня, твоя очередь рассказать какую-то историю, давай. Давай, моя история. Жил-был оскорбитель, блядь. Он был ебланом. Бегите, он идет. Не прерывай, блядь, историю про оскорбителя. Это некрасиво, блядь. И ладно, нашел он давай. Лёху. Лёха его вылечил. Сказал, бегите, он идет, оскорбитель обосрался. Хм. Неплохо, неплохо. Неплохо. Лёша, я не знал, что ты лекарь, блядь. Скажи, с каких даунов ты уже вылечил? Ну ты. Мне кажется, это главное лекарство. Главное лекарство, блядь, от спида, это Лёха. Посмотришь на Лёху и сразу вылечился. Пидорас на голове. Это как? Ой, блядь. Да заебал ты со своим, да ну нахуй, блядь. Есть мораль. В ней есть мораль. В общем, слушайте страшную историю. Есть одна хмара, вот эта вот в костре стоит. Как-то раз один человек пришел вот в это место. И вспомнил, что это старый парк Горького. 10 лет назад им еще никто не занимался. А теперь здесь гуляет Николай Соболев! Бегите, блядь! Лёша, хули стоишь? Плавать. Плыви, делай что хочешь, выживай, Лёша. А то потом, не дай бог, деньги в детдом начнешь отдавать. Варь. Так. Скажись, Лёха маньяк. Да. Лёша. Да, я таки знал. Сука, так радости полные штаны, блядь. Саня, пошли. Саня, пошли. Я прям молился, молился, понимаешь, и стал маньяком. Ты куда пошёл, блядь, Саня? Пошли, пошли. Идем. Надо держаться в куче. Главное не заходить в комнаты. Да, это пиздец. Читай последняя каточка и Лёха маньяк. Заебал, почему все время Лёха? Потому что я... Ну давай предпоследний, может и следующий будет. Может, посмотрим. Ту-ту-ту-ту. Что у меня рейдж не включается? Блять. Выключай. Выключай, выключай, выключай. Иди сюда. Саня, блять. Вырубай фонарик. Хули вы ходите, блядь? Просто иди, не тормози, блядь, не останавливайся меня. Пошли обратно, я там комната. Ай, я не могу. С нами ходит чувак, это хорошо, он будет наживкой. Да. У него, кстати, тоже птица, у него, кстати, тоже птица на плече. О, блядь, видишь, мои орлы какие, блядь. Ты-ты-ды-ты. Лёша, что у тебя там происходит, блядь? У Лёхи там ебутся кули, походу. Сука. Блядь, я вас найду его. Тихо, блядь, не пали. Здорово. Блядь!
Гляди! Докаркали! У тебя там ебутся, или он... Сука, урод! Он меня ёбнул. Это тебе по делам досталось. Отлично, блядь. Я в парке Горького, ребят. Тут страшнее, чем в том доме. Саня, тебе повезло. Да. Ну так бы ты слился. Да, конечно, ему повезло, потому что ты за мной погнался, уродина. Ну, по сути, ты его первый треснул, то почему он не сдох? Пошёл нахуй! Сука. Пошёл нахуй! Пошёл нахуй! Саня. Сука, блядь, иди сюда! Саня, сейчас прибудет в парк Горького! Бля, нет! Всё, съели. Теперь я здесь, блядь. Ждём четвёртого игрока, пацаны. Блядь, ревнули все, короче. Ну, конечно, Лёха стал маньяком, все ревнули, хули. Ну, короче, давай заканчивай. Бойтесь. Заканчиваем тогда, да? Давай. Ну что тогда, ребят, это был Roblox. В следующий раз еще что-то попробуем новенькое. А пока что на этом все. С вами был Лёша. С вами был Лёша. Уебёша, блядь. Да раз, блядь. И Сашка, и Сашка ебанашка. Саня, я весь тебя, я уже тебе говорил, весь тебя. И Богдашка пидорашка, блядь. Окей, отличная компания. Все, всем пока, ребят. Всем пока. Пока.